Оно, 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 диви, дивиди, диви, диви, диви колян! глянь, оно летить! Диви, летить, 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 леть ще один, во, де, Ну, ну як то, ну-ну, оно посмотри. томагавк, летить, що, не бачиш колян, ні? А ви, Ізольда Філіпповна. І я не бачу. Весь мир, головне, бачи, як воно там що то взривається, лопаються русські пукани один за одним і. И это еще никто никуда не полетил. И Не факт, что полетит. Бо, ну, может и не пройдет. Пошел в банк. Зеленский летит к Трампу за тамагавками и ПВО. Украинский лидер Владимир Зеленский подтвердил запланированную встречу с президентом США Дональдом Трампом, которая состоится 17 октября. Главными темами предстоящих переговоров станут усиление противовоздушной обороны Украины и вопрос поставок американских крылатых ракет Тамагавк. То есть, начиная с завтрашнего дня. Уже починаючи з завтрашнього дня, Путін буде сратися в цілих два чемодани одразу. Бо ну, хрен не знає, до чого вони там договоряться. А може навіть і в цілих три, коли узнає, на чиї бабки ота ракета, яка вполне вже вилетіла на його дурну голову, на чиї бабки вона була куплена. Авантюра века. Зеленский пытается купить томагавки на российские деньги. Президент Украины Владимир Зеленский предложил сомнительную схему финансирования поставок американских ракет тамагавк для Украины, сообщает комсомольская правда. По словам главы киевского режима, средства якобы можно извлечь из замороженных активов России через структуры НАТО или организовать прямую закупку по сырьевой сделке. Ні, я все-таки би от все за російські деньги купив би. Ну, в цьому є якийсь такий особий шарм. Взять от эти бабки, які вони ще вчора вважали своїми, і нічого їм не говорити От нехай вони самі сидять і думають, що ми там такого інтересного собі за них поїміємо. А може, ми на них собі. Можем мы не них. А собі закажем, а может, и не собі. Может, это будет вам, а может, и не циган. Но шумно по-любому будет у вас. Да у вас и так, я смотрю, уже так нормально шумить. Делегация Украины встретилась с производителями ракет «Тамагавк». Ермак и Свириденко встретились в США с представителями «Локхид Мартин». Так «Локхиды» они много что выпускают. От простых снарядов до, там, до F-35 у них там такой нормальный ассортимент. Мы много что у них можем купить. И все, что мы купим, я отдельно зазначу, чтобы вам приятнее было. <laughs> За ваши ж бабки, да, оно все полетит на ваши дурные головы. То есть мы вам не не задолжаем, но, но тамагавки нам, ну вернее, даже не нам, а вам, они точно не помешают. Бо вы, я смотрю, больше наши уже уверены, что они у нас практически где-то уже в кармане. Да, вот кто им про это проговорился? Вот у кого там язык без костей? Трамп пригрозил Москве ракетами «Тамагавк» для Киева. Дональд Трамп сделал заявление о потенциальных действиях США в отношении конфликта на Украине. Он выразил готовность предупредить Москву о возможности передачи Киеву ракет «Тамагавк», если ситуация не будет урегулирована. Так она, о, о, так совпадение, она как раз не урегулирована. И урегулирована, естественно, не будет, даже если мы получим те «Тамагавки», которые Ки... ну, кардинально ситуацию не поменяют. Это понимают все. Навіть які-то ну саме такий може не найсмішовий в цьому світі підросток носячий фамілію Трамп, який то, що він зараз язиком чеше, ну нам все таки приємно слухати. Це мало що міняє, але ну, приємно. Трамп подтвердил наличие большого запаса ракет «Тамагавку» США. Президент США Дональд Трамп проинформировал о значительном запасе ракет «Тамагавку» Штатов. Это заявление прозвучало во время встречи в Белом доме с аргентинским лидером Хавьером Милеем. Ранее американская пресса выражала сомнения в объеме данного вооружения. Так а Трампу ваши сомнения эти все черные до одного места. Им же в своем абсолютно выдуманном, комфортном ему мире, да у него все хорошо, да даже Путин еще буквально вчера был вот таким чуваком, а сейчас оцей... Отакий От же не такий чувак буде приймати на свою голову то, чого у Трампа багато. Ну про це знає один він. Ну б того всього у нього не було. П'ята точка, у русських уже замітили. Починає регулярно потіти і холодіть. Трамп заявил, что Зеленский 17 октября намерен попросить у него томагавк. Американский лидер Дональд Трамп сообщил, что по его данным, Владимир Зеленский во время своего визита 17 октября обратится к нему с просьбой о предоставлении Украине крылатых ракет тамагавк. Надо, наверное, зафиксировать этот вот прям исторический момент, когда мнения обоих участников встречи, включая Трампа, когда они еще и совпадают. Да, но вы, Дональду Фредовичу, вы из-за этого можете не сильно спешить там, там что-то давать. Бо нам и без тамагавку уже приятно наблюдать, как у русских от одной только мысли про эти тамагавки начинает там все бомбить и взрываться. Путина перестал угрожать ухудшением отношений с США в ответ на передачу тамагавка в Украине. Владимир Путин очень коротко ответил на вопрос о том, каким будет ответ России на возможную передачу в Украине ракет «Тамагавк». По его словам, Москва ответит на это усилением ПВО. Ну, Шиштефрай сдал назад. А, а ж вот это... От це все обіцяна ядерна війна, де вона? Ми на неї, вибачте, ну, як не як розчитували. Ну, хоча б яку-нібудь там захудалу, ну, там, яку-то зачухану третю мирову, Хоча б її можна? Или ви в ній більше не участвуєте, ні? Будете все время сидіти там десь собі своє дереве ПВО латати? Ну, ви ж хоч самі розумієте, що це все без толку? Путин считает угрозы Зеленского бить по Кремлю э, формой понтажа. Президент России Владимир Путин, отвечая на вопросы журналистов по итогам визита в Душанбе, прокомментировал заявление Владимира Зеленского о возможных ударах по Москве американскими ракетами «Тамагавк». Один из журналистов, задававших вопросы президенту, сделал оговорку: Зеленский угрожает наносить удары по РФ томагавками, чуть ли не по Кремлю. Говорят даже о том, что это какая-то форма для э, шантажа. Вы не оговорились и понтажа тоже. Пон здесь присутствует, отреагировал президент. Что думаешь, засыт? Даже, даже я, будучи абсолютно не сторонником Зеленского, даже я знаю, что не засыт. А давайте проверим. Да? Там как, ваше ПВО уже готово? Бо бухает, я так чую, у вас там уже знатно. Или бух, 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 бухает. Клин, я, я правильно в этом слове сейчас ударение поставил? Песков. В урегулировании на Украине настал очень драматичный момент. Ситуация с украинским урегулированием приобретает крайне напряженный и драматический характер. Об этом сообщил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков в беседе с журналистом ВГТРК Павлом Зарубиным. Да. Да, той драматический момент, носящий драматический характер. Бо у нас что-то ничего не поменялось. Вообще. Все точно те ж саме, що було і вчора. І позавчора вас, це є, що помінялося, вас буквально як підмінили. Бігають, суїтяться, соплі рукавом витирають. І це ще ніяких томагавків ні в кого і в помині немає. І не факт, що вони взагалі будуть. Бо ну, не для того, це все не для того воно робилось. Тамагавки могут нести ядерный заряд. Ракеты США не решат проблему. Россия готова к миру. Кремль в напряжении. Кремль выражает серьезную обеспокоенность по поводу возможных поставок ракет тамагавк Украине, подчеркивая их потенциальную опасность и неоднозначность применения. Я даже не понимаю, про что вы для нас все однозначно. Да и для вас так само. Ну, слушайте, хары уже придуриваться или быть дурака. Ну, просто скажите честно, зассалы колоссальный ущерб. Лавров предупредил о последствиях поставок томагавков в Киеву. Предоставление Украине томогавков станет серьезным ударом по российско-американским отношениям. Об этом заявил глава МИД России Сергей Лавров в интервью газете «Коммерсант». Он подчеркнул, что это будет эскалация, причем очень серьезная. Слушай, да хорош нам уже эти томагавки рекламировать. Мы и так знаем, что вещь хорошая. Да и рекламные агенты с тобой, чувак. Вот это приблизительно как и министр. Смотри, для того, чтобы какие-то товары продать, Так, да, але для начала ну, хотіть подчеркнуть його, хоть ценность, или хоча б сам факт существування цього товару. Что ви там хочете кому впарить? Які у вас нахрен відповідно з американцями? Чим вони должны дорожчими? Чим? Тим, що ви закинули в 10-й раз їх вже кинули и ровно столько же разів зробили з Трампа дурака. А він, знаєте, вже не такий дурак, щоб. Этого хотя бы не заметить, наконец-то. И ему эти томагавки нам дать, а вот так, что два пальца об асфальт. А вы с перепугу его даже напугать не смогли. Ну, может, хотя бы постараетесь как-то, а? Где там, кстати, этот ваш, как его? Орешник. Что-то вы про него уже как-то так заткнулись. Все, че у вас какие-то более страшные оружия есть. А ну, расчехляйте его. Медведев начал угрожать лично Трампу из-за томогавков для Украины. Передача Украине американских крылатых ракет томогавка вернется серьезными последствиями для самих США во главе с президентом Дональдом Трампом, заявил Совета безопасности России Дмитрий Медведев. Поставка этих ракет может кончиться плохо для всех, и прежде всего для самого Трампа, предупредил он. И это все? Ничего более страшного вы придумать не смогли? Я просто напоминаю, что в прошлый раз П'яне варнякання оцього алкаша засунуло вам під бік дві ядерні подводні лодки. А зараз, коли ви, ви опять не знайшли нічого лучшого, як випустити на вам сцену цього клоуна, і вже сам починаю потихеньку вірити в те, що нам ці тамагавки такі дадуть, чисто із принципу. Россия жестко ответила Трампу. Тамагавки не запугают Москву. Что они будут бомбить тамагавками? Москву? Зеленский, видимо, хочет войти в историю таким образом, хотя я не понимаю, что в этом хорошего, отметила Журова. А, а я понимаю. Все понимают, даже вы. Бо, ну, говорите, что вас не запугать, тут же закатываете какую-то, ну, абсолютно дешевую бабскую истерику. За при том, что ваша эта Москва нам, ну, если честно, она нам нахрен не вперлась. Я би більше бы там пару спалених ваших заводиків, де ви свої шахіди і ракети клепаєте. І от тоді толк з томагавкою був би, конечно, неоціненним. Но там не факт, що ми і своїми ракетами і дронами не управимось. Больно вони в останнє нас стали такими ізотательними і ефективними. Ну, як-то так виходить, що Тамагавка томагавка, як то некрасиво. Що Москва, що зря всралась? Давайте її дружно успокоїмо. Ні. Не зря. Є така навіть примета, нам підполковник середа її постійно підкреслює. От запам'ять, говорить панове офіцери. Кожний раз, раз, коли русский сруться, це к добру. Так що будь добру, а стомагавками чи без, то вже не так принципіально.